Всем привет! Вот хочу еще раз показать все тщательно, как все разбирается. Это по поводу резинки в электроусилителя. А то у меня все пишут, спрашивают, как разбирается, чего откручивать. Вот показываю. Снимаем под предохранитель крышечку. Берем вот сюда пальцами. Вот так вот. Раз, раз. Все на заклепочках. Сняли. Так, откручиваем вот этот и вот этот саморез. Берем отверточку, откручиваем. Так, крутили. Так, это ложим. А то, блин, через камеру не попасть. Вот. Так. Чтобы все было понятно, это если у вас проблема в электроусилителе, у вас стук отдает в руль по щебенке или по неровной дороге типа стиральной доски. Вот причина вся в этом. Вот здесь еще саморез откручиваем. Так. Его крутили. Неудобно одной рукой. Сейчас. Так, этот открутили саморез. И вот здесь еще саморез на крышке. Ничего сложного. Все откручивается. Можно даже открутить на улице быстренько и попробовать. Так, здесь открутили. Вытаскиваем его. И начинаем вот здесь вот. Оп. Вот здесь защелок аккуратно. Она уже отошла, видите? И вот здесь защелочка. Пальцем ее тоже аккуратненько тянете. Раз. Все, вытащили. Вот, сняли. Можно провода не отсоединять. Вот электроусилитель стоит. Все тут открыто уже и видно. А вот эта вот резиночка. Вот здесь находится пластина. Такая черная. И кронштейн. И вот между пластиной и кронштейном я засунул резинку. Она по размерам сантиметр на сантиметр. Толщина резинки сантиметр. Не толще, не меньше. А то пишут 4 миллиметра совывали, ничего не помогло. Но не поможет. Именно 4, именно 1 сантиметр. Вот. Вот такая резинка, это как бы такая плотная с ниткой, как она, транспортная резина или как она называется. Вот. То я такую запихал. Она очень плотно всовывалась, я ее чуть-чуть с молоточка заколотил. Вот. Мне помогло, все, у меня руль вообще как на новой машине, ничего не стучит, не брякает, тишина. Если у вас причина именно в электроусилителе, то вот сюда засовываем резиночку. Если нет, если не в электроусилителе, в кардане рулевом, вот в этом кардане рулевом, крестовины разбивает, шлицы вот здесь вот разбивает. В этом месте вверху тоже крестовина, тоже ее разбивает. Ну, в основном нижнюю всегда разбивает крестовину. Больше на нее удары приходят. Если в электроусилителе, то резинка это поможет. Если нет, то не поможет. Если там причина в кардане или в рейке. Так что вот такие вот дела. Всем удачи. Чтоб машина у вас не ломалась. Да, кстати, по резинке, по этой, я нашел в интернете это все. Так что, чего там поджимает? Что за система, я сам не понимаю. Я нашел в интернете, также в ютубе, мужик на Kia Ceed делал, просто я видел. И он 3 года ездит, как бы, говорит, и проблема ушла, ничего не стучит.
Так что вот так, всем удачи, пока.